О, я же вам о, про это и говорю. Да, да, вот. о, ордер, и на ордер на земляные работы. О, значит, население должно восстановить. Что не восстановили <зыв> ваши работники? <зыв> работники должны Людмила Григорьевна, три года назад, назад при вашей последней каденции, нет, предпоследней, была разрыта улица Медведева. Ну, кто то же ее разрыл? Частково медведево вид ремонтовано. Часткового... Нет, нет, Проверки, никто там плеверки, ничего не ремонтирует. Людмила Риорна, сейчас поедем Вообще, на улицу Медведев. Метра, Людмила Риоровна, вот рекоменду... это не яма по сравнению с тем, что происходит там. Вот тут я О, только что при вас оторвал О, бампер. -то а то, что там происходит. Да вы можете заехать на любую улицу, Ну, у меня машина легковая, извините, я, я уже не зарабатываю столько. Я вас прошу, давайте заставим тех людей, которые брали ордер, восстановить это все. а у вас яма перед... понятия, рядом, с одной стороны загорнул, с другой стороны загорнули. Людмила Григорьевна, конкретный вопрос есть. Как ответ был? Был вопрос вообще раньше. За что вы ведь поведаете? Вот такие питания людям вам давать. Людмила Григорьевна, скажите, пожалуйста. які виділені. Людмила Григорьов. Ви проголосували на бюджет. От я відповідальна за використання. Не Людмила Григорьевна, конкретний вопрос. За бюджет, ви тайно за час зібралися, розписали цей бюджет. Ви да, да не ви, не ви, а половину депутатського корпусу не було. За час зібрали і породі цей бюджет. Вона вас слушает, вона совсем слушает другого. Вона ніколи не слухає. не переживайте. Людмила Григорьовна, хто разрыл улицу Медведєва? Я не вы не. Вы, голова, Я вы... Вы... А кому вы, мать, кому вы, вы давали? Разрывала. Кому, кому миска Влада дала разрешение на земляные работы? Я четыре года вас прошу об этом, а вы не, не можете. можете. О, ну, дай слово, кто кто? А кто за ну, надо знать, за кого голосовать. А так идут, проголосовал, я вижу, вот, У нас, допустим, вот вы говорили, Людмила Георгиевна, что очень много средств выделились в этом году. Пожалуйста, послушайте. Очень много средств в этом году выделились на наши кварталы. Да, средства выделились. И большое спасибо. Вы знаете, те года, когда у нас За были другие депутаты, лет. нам никто ничего не выделял. Вообще ничего. У нас были такие депутаты, которых мы в глаза не знали. Мы бегали с квартальными, их искали, они вообще с нами дела не имели. В этом году перекресток Свердлова ужасный, который лет 20 был ужасный, идеально сделан, идеально. На Красном перекресток тоже идеальный, Вавилова освещена, Юмашева освещена. Вот, вот эти все наши депутатские запросы. А Крупская, да, да. Крупская, Крупская была да, была и была раньше освещена. Крупская до нашей Крупскую, по-моему, травянка там делал. Пожалуйста, да. Пожалуйста, да. И, конечно, средства в У нас у нас очень много сделано за это время. Очень много. Как бы какой-то толчок был. Ну, средства выделены потому, что раньше нам никто, вот в частный сектор... Мы вообще были изолированы. Да. Не вообще нет. мы мы жили как на другой планете. Сейчас спасибо очень много сделано. Тимур Васильевич, вот эти все депутатские запросы, которые мы давали... Да, Крупская у нас уже давно была освещена. Фактически они выполнялись. Вот, допустим, не выполнился за прошлый год. Куйбышева, очень много жителей Куйбышева, да, это узкая улица. Ну что там творит? Да, и, Ну я, допустим, за свою, ты за свою. Ну, Куйбышева, да да да, твой... да, да, да. Э, Куйбышева. Я вам другое скажу. Миссия, Воровство миссия, страшное. Миссия. Вот я вчера буквально прошла по кварталу. Ни это за бандюки ходят. Стекла кидают. Есть же дома, которые Мы люди не живут. Да. Ну что? Полиции. Я специально да. не приезжаю. У нас полиция есть. Да. Дело и в том, в что... В леса, не не принимают. Это? Это? Людмила Григорьевна за хулиганов не отвечает. Вы по коммунальным вопросам. Не надо ехать. Вы только пройдите, ногу поломаете. А в зиму это вообще не может Не выбраться вообще никак. А насчет освещения. Поднимаю, Такси скажешь, они не хотят ехать. Это освещение. Дальше. Крупская. Часть Крупской в прошлом году была сделана ровно до индустриальной. Вторую часть обіцяли ремонт до освіщення. Ні, да. ми порога. За дорогу сама. ми говоримо, вже да, уже не транс, о, не за освіщення, а э, так дорогу ніхто Крупську не діє. Люди не те, що возмущення, вони говорять, для чого взагалі було. Біля базару зробили, щоб транспорт гарненько стояв, Людмила Григорівна. І все. Біля базару, а далі оці старушки з цілегами тягаються, бо транспорт суть не ходить. Вибачте. Дежнева у нас убитая, а за пролетарскую там только можно на танке проехать. Вот просто проехать по пролетарской. Нет, а что там вы Она... и там нормально. Да. Да. Первого дождя. Там вообще там ужас. я бы засыпала. Транспортный вопрос. Гвардейская у нас изолирована от мира. В прямом смысле этого слова. Девочки, пенсионеры, кто просил, я про вас и говорю. Дело в том, что. Значит, пенсионеры живут на Одесской, пенсионеры живут на Фрегате. Наши пенсионеры нет, это не пенсионеры. Нет, нет, Для нет, того, чтобы, нет, чтобы нет. даже за вот этими лекарствами, которые выделяются да. вообще непонятно как, в не прошлом звоните, году, ой, в прошлом месяце, 15 числа, средств уже не было. Пенсионеры мне звонят, просят, говорят, на маршрутке они едут, туда 4 рубля, назад. И так три раза. Для них при пенсии 1200 это колоссальные расходы. Это одно. Дальше, насчет транспорта. Тройка всю жизнь, я живу здесь с 4 лет. Я, живу, я, живу я да не знаю, к вам, мы вообще говорим. Тройка будет, всю жизнь ком? Ком? ходила. Это было 22-й городок, называли дачная. Да, Сейчас да. этой тройки нет. Им, конечно, выгоднее ехать всем по Одесской. Зачем да, заезжать пожалуйста. на Гвардейскую? Да. Этот автобус а я подсадила не неоднократно к Сергею Ивановичу. Он так многозначительно улыбается и говорит, да, у него есть там маршрут. Ну почему он не едет, пишите, говорите. Но если есть маршрут, то он должен ехать. Как это пишите, говорите? Это один вопрос. Льготный автобус. Одно время нам пустили, мы писали, просили, 52-й. Помните, одно время. Этот автобус буквально, по-моему, неделю для птички пустили и все.